Вот смотри, Ирина, у нас, помнишь, был про внутреннее сало? Да, полезное Снимали, такое. да. Хотела вот, и в тот раз я, кстати, говорила, что бывает еще сеточка. И вот смотри, вот поближе подойди. Вот внутреннее сало. Видишь, оно такое гладкое, прям гладкое, да? Да. Вот, оно очень полезно там, ну его жарить и все, вот это все. Есть вот такая сеточка. Вот с одной стороны жалко, конечно, что она у меня уже замороженная, я не могу ее показать. Но она вот до такой степени вот такая тоненькая, и она вот таким вот полотном идет, как пуховый платок, типа такого. Ее даже видно, вот все вот эти вот прожилочки, если ее вот разморозить, то это будет вот такой кусок, вот такой, просто вот как кусочек ткани, вот такой, все в сетку. Пленка, и на ней вот тоненькие прослойки жира, как рисунок вот так вот идет. Вот он, этот рисунок, его весь видно. И все вот здесь вот в середине это пленочки идут, и на пленке идет вот эти полоски сала. И что с ним делать? Тоже полезно? Внутри туши находится вот так на кишках, как бы сверху лежит. И она считается, она вот такой маленький кусочек полностью во всей туше. Если внутреннее сало, там они бывают вот такие прям вот 1,5 килограмма где-то. А это вот такой маленький кусочек получается. И это еще полезнее вот именно натирать детей при кашле, при все, то есть еще более ценное, чем внутреннее сало. Оно тоже внутреннее сало, но вот именно сетка называется. Вот это при бронхитах, при воспалении легких, при все это вот вообще незаменимое. Это лучше всего, вот именно вот эта сеточка. А как надо? Просто брать кусочек? Просто вот ее маленький кусочек, да, как говорится, вот отрезали, в руках подержали, начало таять и втирать. Просто не растапливать, ничего. То есть, если взять вот такой кусочек, вот он, 140 грамм, его, я не знаю, но если ребенок особенно редко болеет, по полгода точно, хоть на год. Там надо прям вот чуть-чуть отрезать в руках и вот так вот один раз в день, желательно на ночь, как бы натирать грудь, спину, именно при кашле. Очень хорошая вещь, вообще прям замечательная. Внутреннее сало, его еще, в принципе, если его растапливать, то это надо внутрь принимать. То есть наливают в молоко горячее. Ну, разве детей заставишь это пить? Не. Не заставишь. Поэтому вот именно натиранием это лучше всего. Но натирают свежим, не растопленным. Когда растопили, там все равно уже половина улетучилась. Вот именно вот таким и в руке подержать, чтобы начало таять и втирать, пока вот не вотрется. И сколько дней надо это Ну, делать? хотя бы неделю. Ну, в принципе, как в основном все лекарства, все лечения, они, как правило, идут 7 дней. В основном. А тем более сало, оно же вреда никакого не принесет. Ну да, только польза. Эластичное. Причем на самом деле, даже когда вот руки тоже очень хорошо, руки обветриваются, особенно сейчас осень началась, и вот я сама повожусь что-нибудь, что-то еще, руки все обветрились. Я порой так раз тоже отщипну кусочек, оттаю, и вот прям в руки втираешь, никакого крема не надо. То есть, а на лицо нельзя? Ну, на лицо я, конечно, не пробовала, но руки то, что мягкие становятся, вот не обветренные, ничего, прям вообще замечательно. Прекрасно помогает. Да. Так что вот, натуральное все. Но детей маленьких нету, а на руки как-нибудь попробую. Попробуй.